Я камера. Если интересно, то оставайтесь со мной. Короче, сегодня я снимаю и открываю рубрику вопрос-ответ. Один вопрос. Я возьму у Варвары Стефановой. И покажу в следующем видео. сделать десерт для мамы. Спасибо, Варвара Сифанова, ты мне помогла. Теперь я знаю, как сделать десерт для мамы. Ну, а пока что, пока-пока. Ставьте лайки, задавайте вопросы.